Почему в Кремле решили выложить видео, где Путин кашляет после поздравления? Как одним женщинам в регионах дарят чупа-чупсы и консервы, а другим, студенткам из Москвы, браслеты за $4000? И на чем сделала акцент российская пропаганда в Международный женский день? Спойлер, конечно, на войне. Прошу поставить лайк заранее. Сегодня мы разберемся, какие подарки женщинам приготовила российская власть. И не только. Начнем с ключевого сюжета. На сайте Kremlin.ru, куда заливают все фото и видео с переключениями Владимира Владимировича, появился странный неотредактированный ролик. В нем Путин сначала поздравляет россиянок с 8 марта, а затем начинает говорить о каком-то таинственном першиле. Да, вы знаете, давайте-ка я еще раз скажу, потому что... Першило, да? Да, чуть не закашлялся. Много говорил очень сегодня. Может, принести? Нет. Если что, на Kremlin.ru уже лежит версия без самого затяжного в истории. В интернете в связи с этим начались споры, специально ли была выложена неотредактированная версия или нет. Кто-то утверждает, что это такая технология показать Путина более человечным, что ошибка исключена. Другие стали рассуждать по поводу здоровья диктатора. Может, скоро это першило приберет к рукам верховного главнокомандующего. Были даже рассуждения, что таким образом Путина собираются сливать. Напишите в комментариях, что думаете лично вы. Я уверен, что это просто случайность. Никакой пользы от версии без купюр Путин не получит, только запустятся новые слухи про его состояние. Тем более, если бы это была не ошибка, а попытка показать, что Путин все же не гриб и не рептилоид, а человек, то сюжет однозначно бы подхватил Павел Зарубин в своей программе «Москва, Кремль, Путин». В праздничном выпуске о першиле не было ни слова. Зато 8 марта было уделено аж несколько минут. Правда, покажут их после заявлений про Иран и выстрела Дениса Мантурова. Холостый выстрел, да? Выстрел Дениса Мантурова оказался максимально точным. Проблему холостых выстрелов будут в программе обсуждать и дальше, когда Путин заговорит с женщинами про трудности мужчин на фронте. Это сохранение фертильности после ранений. Конечно, очень многие ребята обеспокоены, если тем более, допустим, ранение в той зоне, затрагивающая, да. И, конечно, им очень важно, чтобы был уже отработанный механизм, налаженный, чтобы они не беспокоились за свое будущее. Да, полностью с этим согласен. Условия, в которых ребята воюют, несут службу, они очень суровые. Это понятно. Преодоление водных преград, там они спят на земле и так далее. Если серьезно, то удивительно, конечно, как администрация президента теперь любой праздник обращает в способ рассказать про войну, озвучить сокровенно «наши бойцы». В итоге женщины, у которых в России и так кучу проблем, 8 марта говорят про мужчин, войну и самого Путина. Икону, пожалуйста, возьмите икону на вашу службу, икону, в которой мы облетели. Да. У нас ничего не... Да, пожалуйста. Вы икону подарили президенту? Да, икону подарили, которая облетела всю линию фронта, всю линию боевого соприкосновения. И хлопушку. Мы подписали всеми девчонками хлопушку и подарили ее Владимиру Владимировичу. Да, кинорежиссерская хлопушка, на которой... Подумай, что... Да, именно почему-то так все и думают. Хлопушка от кинорежиссера, который снимает фильмы про наших бойцов. Ну а дальше традиционный сюжет. Путин вручает цветы. Но все успели в тот вечер получить Увесистый. Красивый аромат. букет от Путина. На одного президента Они туда, в ту сторону. Они в ту сторону подойдут. 19 девчат. Прямо очередь из помощников с цветами, и все эти букеты президент сейчас вручит женщинам. Так президент вручит или помощники? Хотя, к черту, какая разница. Короче, блог про 8 марта свелся к тому, как у женщин дрожат колени от приближения к ним фигуры мощного деда, особенно если он с букетом. Это реальная съемка, но девушка словно в замедленном темпе и даже не дышит. Как вам встреча, как прошла? Очень волнительно. Спасибо. В
Впрочем, администрация президента могла бы деньги, потраченные на цветы, скинуть на дроны. Такое сообщение получили жители одного из ЖК в Тюмени. Причем этой акции даже придумали название «Жизнь вместо цветов». По словам инициатора, если от цветов откажутся 50 женщин, удастся собрать деньги на один беспилотник для фронта. А депутат Милонов подчеркнул, что лучший подарок – это беременность или контракт на СВО. Первый лучший подарок, который вы можете дать своей женщине, это беременность. Подарите ей беременность, это самое лучшее и незабываемое, что вы можете ей подарить. На втором месте, не хотите так, хорошо, подарите ей копию своего военного контракта, чтобы вы пошли защищать Родину. Тоже как отличный подарок, потому что ваша женщина будет вами гордиться, что ее мужчина, муж, жених, настоящий герой. Это хороший подарок. А если муж заключит контракт и умрет, взамен вы получите конфету. Как бы продолжает логику Милонова чиновники из Томской области. Там матери погибшего военного подарили чупа-чупс. В этом году, к слову, единороссы вообще сильно заморочились. Женам военных и одиноким пенсионеркам подарили наборы базовых продуктов и сфотографировали с партийной символикой. На Сахалине женщинам подарили по 2 бутылки подсолнечного масла. Каждую женщину попросили надеть кепку «Единой России» для фото. В Югре жены и матери участников войны получили пакет с хлебом, яйцами, колбасой и сметаной с хэштегом «Своих не бросаем». Я не могу даже это читать. В Пятигорске пожилая женщина с инвалидностью сама попросила депутата о помощи. Депутат приехала и сделала фото того, как передает торт прямо в кровать. В Краснодарском крае 82-летней пенсионерке вызвали электрика и вкрутили лампочки. Это назвали помощью, которая согревает. Впрочем, где-то обошлись и без продуктов. В Ленинск-Кузнецком усталый медведь и активисты дарили женщинам цветы и открытки. Все эти консервы и чупа-чупсы, конечно, хорошо смотрятся на контрасте с видео из Москвы. Так студенткам МГИМО на 8 марта подарили браслеты Cartier, причем сделали это их же одногруппники. Для справки, один такой браслет стоит от $4000. 2 недели назад студенты получили от девушек не менее щедрые подарки – часы Rolex и пачки 5000-ных купюр. Возмутительно, скажете вы, но есть нюанс. Судя по всему, эти подарки паленые, то есть это дешевые реплики, купленные на рынке. Во всяком случае, это следует из комментариев под видео одной из студенток, а она с этими утверждениями вроде как не особо-то и спорит. Если есть знатоки, пишите в комментариях, так ли это. Впрочем, судя по огромному количеству видео в соцсетях, деньги на вполне себе дорогие букеты у москвичей все же есть. Произошел серьезный пожар. Целая серия атак в Дербенте. Чудовищный теракт в Подмосковье. Наши спецслужбы работают на опережение. Чтобы обеспечить вашу безопасность.